19 года как раз идет развал Союза. Страна рушится. Я написал песню, так называется «Сотни». О казачестве. Которые раньше потеряли, а теперь еле найдем. Лилия.
из луга, утром туман. Свои песни соловушка пел только там. Значит, разве можно такое родное забыть? Значит, будем надеяться, верить и жить. И вернемся на пруд, где встречали рассвет. Соберу я цветов на поляне букет. Как-то ликвидировалось, да? Но сейчас есть хорошее детское движение, молодежь, да, это юные жуковцы.